Добрый день. В эфире программы «Дешево и сердито» и я, Дарья Донцова. А помогать мне сегодня будут наши консультанты. Врач-терапевт Алексей Безымянный. А я сегодня расскажу, как с помощью простых методов предотвратить варикоз. Изобретатель Алексей Иванченко. И я помогу выбрать самый лучший камин в квартиру. Консультант Константин Бышевой. Я расскажу, где можно сэкономить. И эксперт Сергей Новиков. А я всех угощу вкусным сбитнем и расскажу, как его приготовить. Ну что же, начинаем. Сегодня, 15 января, по китайскому календарю нужно прокрутить всю свою жизнь как киноленту, вспомнить все свои ошибки и постараться их исправить. Скажете, это невозможно? А я знаю одного человека, которому это удалось. Я прошу подойти к нам сюда Дмитрия Злобина. Здравствуйте, Дмитрий. Говорят, вы когда-то были аферистом и обманывали людей, продавая что-то на рынке, овощи, фрукты, а теперь вы инженер, заслуженный механик. Знаете, вот что было, то было. В 90-е годы пришлось очень тяжело, выживать пришлось нам, да. И мои друзья попросили постоять за прилавком, помочь им в реализации их продукции. Это была как раз шикарная наша овощная продукция. И чего греха таить, чтобы не остаться в накладе, приходилось... Или товар начинает портиться, или... Приходилось химичить. И что же вы делали? Давайте я вам покажу то, что вы никогда не видели. Давайте. Вот смотрите, берем обыкновенный сахар. Будьте добры, подайте водичку. О, я знаю этот фокус. Я знаю. Я даже думаю, что очень многие женщины, которые ходили за Но покупками... вы никогда вот они его не все... видели, Не правильно? видела, нет, не видела. Потому что все это стоит у меня в подсобке. Конечно, Я наберу, ставлю да. открытый резервуар воды, открытый пакетик с сахаром, и за ночь сахар набирает влагу. Из этой емкости с каждого килограмма мы имеем 100-150 грамм лишнего веса. Ну, не очень так приятно. Давайте это в ваши А покупки следующий мы- способ, давайте, про сахар узнали. Что еще? А давайте точность весов. Есть еще такая фишка. Давайте я вам взвешу вот этот качан капусты. Замечательный качанчик капусты. Давайте вот я пока взвешиваю, я вот калькулятор тут смотрю. Раз, кладу так, оп. И смотрите, было кило 400. Кило так, 400, А стало кило 550. Минуточку, как? Нет, подожди, а как это было кило 400? А вот стало смотрите, кило вот у меня пачка 550? сигарет, а в ней всего-навсего магнит. Я положил к весам, и данные на табло изменились на 100 грамм. В общем, дорогие мои, если вы видите рядом с весами пачку сигарет, то вы ее уберите куда-нибудь в сторону, да, и скажите продавцу, что курить вообще-то вредно. На всякий случай пусть бросает. И у вас на весах все будет хорошо. Хорошо, разобрались с весами. Какие еще бывают способы облапошивания покупателей? Ваш вес – моя цена. То есть... Вот давайте я сейчас взвешу вам 4 помидорчика. Вот взвесьте Давайте. мне 4 помидорчика, действительно. Вот. Ага, смотрите. Весы показывают 550 грамм. Ну, я девушка экономная, я не буду брать килограмм. Я знаю, что мне хватит А я 4 в это ужина. время, я говорю, ой, какая вы красивая дама пришла ко мне Конечно, сегодня. да.